Друзья, всем привет! С вами канал Деревенский Романтик. Сегодня мы выехали вот на бурашке за дровами в сторону избы. Эта изба у меня есть на канале, я там бывал и не раз, снимал там видосики. Вот. Взял с собой маленькую нарточку, поскольку у меня буран еще только на обкатке. Вот, большую нарту не стал цеплять, маленькую буду по минимуму все грузить, чтобы сильной нагрузки на него не давать. Сейчас надо будет нам распилить вот эту вот сосну маленькую, шнурками напилить, приготовить. И еще вот к избушке туда протоптать дорогу, там тоже маленько надо будет попилить. И это... Ну и в принципе вот такой у нас будет день. Бензина, конечно, у меня вообще прям немного. Так как вчера ездили на рыбалку от деревни, там, не знаю, километров, может, ну, 7-8, где-то так. Что у меня, десятку я заливал, ну, где-то литров 12 у меня было вчера, сейчас, может быть, литров 6 осталось, ну, не знаю точно, врать я не буду. Вот, то есть, в принципе, планы сегодня понятен. Вот маленько дрова попилить, приготовить дорогу, маленько туда дальше промять к озеру. И... Ну и все, в принципе. Ладно, друзья, заводимся и гоним. Вот избушка. Так. Ну туда я не поеду пока. Пока до сюда дорогу промял. Сейчас поедем пилить.
маленько пробили туда дорожку, она сейчас подмерзнет. И хоть, блин, хоть на чем иди, хоть на машине езжай туда. Ладно, сейчас беру пилу. Попробую завести, конечно. Блин. Блин, телефон так и трясется на башке. Так, сейчас эту шнурками напилим. Так. Давай, милая. О! Сейчас погреем немного. Нормально. Чистим лес. Она готова. Ладно, бензинку не будем тратить попусту. Так. Блин. Тряска это мобилки. Так. Вон, конечно, хорошие стоят. Сухие уже, все, они не цветут, нифига уже. Вон они, блин, надеюсь, видно. Вон там. Загоргулины такие. Тоже бы их свалить. Но не буду пока что. Так. Здесь-то, в принципе, вон сколько этого валежника валяется. Тут повсюду, блин. Прям ужас, как много. Вон еще он валяется. Прям такие нормальные. Так, ну мы сейчас пока тут пропилимся. Так. Так. Ладно. Надо покурить. Ну все, я, короче, загрузил нарточку. Можно было, конечно, больше нагрузить, но я не стал. Опять же, повторюсь, у меня буран на обкатке. Большую нагрузку не хочу ему давать, так что пока вот так пойдет. А потом еще раз сюда вернусь. Пилу я поставил туда. Вот она мне стоит. Потому что что я ее буду туда-сюда катать. Вот там я еще маленько попилил. Я, короче, не стал снимать, как еще там, ну, распиливал. Просто на улице морозец. 15 градусов минус. Вот. И это. У меня телефон, короче, начал замерзать маленько. Начал, ну, тупить слегка. Вот, пришлось его убрать во внутренний карман и уже работать. Вот, ну сейчас я завожусь, еду домой, разгружаюсь и возвращаюсь обратно. Вот так. Потом я здесь еще соберу и поедем туда дальше. Там еще тоже попилить надо будет маленько. Да, конечно, такой нарточкой много не навозишь, больше бензина сожгешь в буране. Но что есть, то есть. Будем пока довольствоваться этим.
пока литров 20-25 не сожгу. Вот, ну, таким вот макаром, с постепенной нагрузкой. Вот, и я буду вот, с такой вот нарточкой бегать. А дальше время покажет, что да как. Вот сейчас я еще вот, тут маленько подпилил, загрузился. Там вот еще это швырки лежат. Потом приеду, еще загружу их. Вот. И еще где-нибудь здесь пропилюсь. Где-то здесь еще одна большая такая лежала, хорошая сосна. Я не знаю, может быть, ее уже и спилили еще по лету. Что-то я сейчас бегал, вон довольно по болотцу. Она в той стороне вот лежала. Найти я вот, короче, так и не смог. Ну ничто. Вот еще хорошая стоит. Вот она прям такая ровненькая. Можно сказать, полностью без сучков. Но я ее трогать не буду, так как вон там хорошие тоже лежат. Вообще мне, по идее, надо вон туда вон ехать, там попилить. Сейчас я это вывезу, и, возможно, я скакану вон туда. Там пропилюсь, оттуда буду вывозить, а потом последняя ходка будут вот эти вот швырки, которые вон там лежат. Вон там вот они находятся. Но бурашка, слава богу, тащит прям нормально. Надо катки еще посмотреть, как бы это, чтобы не переворачивались они. Так, что у нас тут? Ну нормально, с этой стороны. Поставил тут 2 каточка новеньких, так вообще, блин, летает теперь, радуется бурка. Вот там, вон там еще новый стоит, а вот это вот старый. Вот мне еще 3 штуки надо заменить, и все. Они у меня как бы есть, но там, ну они как бы это, поношенные уже. Резинка-то нормальная, вот подшипники на некоторых уже все отходили, свое надо будет менять. Но это не суть, это все сделается потом. Ух, ладно, сейчас вот я перекуриваю, не мчусь разгружаться и едем вон туда. Вот эту сосну, она тут лежит очень уже давно, хорошо, что на весу, то есть она сухая, не гнилая, все прекрасно. Вот потихоньку распиливаю, сейчас занимаюсь ей. Проблема в том, что бензин уже в пиле почти кончился, и в буране то же самое. Ну там может осталось литров 5 примерно, где-то так. Возможно, это моя последняя ходка на сегодня. Ну, может быть, предпоследний, не знаю, может, раз, еще 2 сгоняю сюда, посмотрю, домой сейчас приеду, разгружусь, посмотрю, сколько там бензина, примерно прикину. И если все нормально, то еще раз вернусь сюда. Вот, ну, уже раз 5, наверное, я сгонял, увез. Конечно, если была бы большая нарта, я бы съездил бы, может быть, раза 3 за все это время. Но с маленькой, ну, раз 5 где-то так я уже сгонял. Вот. Ну, вот сучки вот хорошие, такие большие. Вот их прям на жар ложить прям прекрасно. Они, то есть, трещат, все хорошо, там жар дают прям офигенный. Вот, но думаю, вот штильки. Ну, в принципе, штилькой можно будет там распилить. Там вообще прям необъятная такая комель, такой необъятный. Вот. Ну, короче, посмотрим. У нас он солнышко пытается прорезаться. Снежина валит. Вот. Маленько потеплело. Стало где-то градусов 11-10. Батя у меня уехал туда, на речку. Там дорогу промять ему надо, чтобы мордушки поставить. Вот такие дела. А я вот дровами занимаюсь. Вот. Как раз вот маленькие вот некоторые вот сучки, вот, ну, поменьше пилю. Их в баню сегодня наложить, чтобы жар был такой прям нормальный. Чтобы можно было попариться. Я уже веник приготовил. Все, ну там с чердака снял. Все, он в бане уже лежит. Потом вода будет горячая, в кипяток его засуну, пускай отмачивается. Все, не попариться как следует надо. Потому что завтра ехать в город.
Ну, а послезавтра, как обычно, на работу. А потом сюда приеду, я не знаю. В воскресенье мне не получится никак и приехать. Возможно, во вторник на автобусе я сюда доберусь. Вот. Ну, там, короче, посмотрим еще по обстоятельствам, потому что у меня в городе делов очень много накопилось. Тоже их надо решать как-то. Вот. Такие дела, друзья. Ай, блин. В общем, вот так вот. Вон там вот озеро вот у нас. Там такие вкусные караси плавают. Они прям сладенькие, такие офигенные вообще. Прям, блин. Аж за душу берет.